Любов до родного города у вершах и спевах. До святкования юбилея Могилева областного центра з'явилось одразу несколько новых песен про город. На площади Зорок урочисто узнагородили переможцев и финалистов первого городского творчего конкурса на лепшую песню про Могилев. Признание у любви до родного города гучать со сцены. Это подарунок областному центру от могилевчан. Городский конкурс на лепшую песню про Могилев ладили у першиню. Выник полета творчей думки 16 талиновитых могилевчан. 28 песен про город. Хочу поздравить всех авторов, кто принял участие с хорошими песнями. Стали вы победители, не стали, не суть важно. Важно, что это подвинуло вас открыть что-то в себе. Взять вот эту творческую изюминку, которая у вас есть, и посвятить ее своему родному, любимому городу. Переможцей конкурса стала песня «С нараджением Могилев» поэта Александра Ашлиянкова и композитора Миколая Яцкова. На яе автора натхнил сучасный и пригожий город. За последние годы наш город очень изменился. Были раньше серые здания, сейчас так все разукрашенное, разноцветное. Стал намного краше наш город. Произошло вот это слияние слов и музыки, и плюс хорошее исполнение. И вот это, мне кажется, запомнится. И вот эта песня наша «С нараджением Могилев», мне кажется, будет, я даже уверен в этом, что она будет такой визиткой на дни рождения города Могилева. Песни усіх фіналістаў конкурсу у выкананні магілёўскіх артыстаў гучалі на плошчы Зорак і, мяркуем, хутка стануць добра вядомымі жыхарам абласнога цэнтра. Крысціна Кранкевіч, Александр Артемьеў, навіны рэгіёна.